Приглашаю посетить наш огород. Картошечка справа растет. Идем вдоль сеточки. Рядом со входом на огород построил арку деревянную. Слева и справа посадили розочки. Они вырастут и оплетут эту арочку. Заходим. Вот слева розочка. Здесь у нас декоративный колодец, который украшает цветочки вверху и внизу. Прямо виднеются колокольчики. Если посмотреть справа, весь огород налицо. Арка, картошка цветущая. Воды в этом году не хватает очень. Вот опять колокольчики рядом с калиной. Там еще одна арочка. Тепличка. Капустка под сеткой от бабочек. Клубника, лучок, а здесь в парничке будет закрыто, помидорчики, справа кирпичики лежат, лучок, впереди здесь цветник, треугольник. Цветет черноплодка, сейчас она уже цвела, в этом году будет плоды. Пионы были вот в этом месте, очень много пионов, белые. Дальше видно царская корона. Справа украшают гвоздики. Это наш виноград, который мы посадили, когда здесь был сарай. Слева виноград Киш-Миш, справа виноград Изабелла. Плодов еще не было. Арка. Вот на этом месте, вот где перед аркой, перед бочкой, был сарай, который мы снесли. И на это место посадили яблони. Яблони у нас полновидные, посаженные друг от друга на метр, метр друг от друга. Они будут расти, и плоды будут на стволу. Царская корона, вот здесь был сарай. Впереди роза. Это у нас китайская роза. Клубничка. Лето нас по трассе уносит прочь, и пускай барабанит дождь. Ой, завтрак на природе. Кушайте. Помидоры уже зацвели, и на некоторых уже появились помидорки маленькие. Вот здесь. Перчики, которые уже едим. Кого встречаешь? Бездельников. Человек-вампир. На улице дождь идет, а Саша работает. Молодец, Саша. Саша, как дела? Супер! Погода, да? Что мы делаем? Привязывать надо.
припоздал. Надо было пасынки эти вовремя срезать. А кто виноват? А кто виноват? Теперь в 2-3 ствола. А при чем тут я? В один ствол должен был расти. Я пока поливал, могла бы здесь постричь. Сосай! Ну, видишь, сегодня погода как раз для тебя. Хорошая погода. Сейчас помидорочки все подвяжем. И будем ждать. Хорошенькие. Молодец. Только привязать. Вот здесь. Как красивый цветок. И плоды есть. В том парнике уже, конечно, плоды есть. Там пораньше подсашено. Сердце требует свободы. Я хочу на природу. Я хочу на природу, на природу. Я хочу. Надоел, да но сничил. Тик-ток выключил, включил. Я хочу на природу, на природу. Я хочу. И залив на какой-то вид. На совсем другой. Жрет. Раз, два, три. Ой, да, тяжелая жизнь. А вы подписались на видео? Ставь лайк внизу, подписывайтесь на мой канал.